Продолжаем говорить за кино. В детстве, когда я был на сеансе этого фильма, я счастлив человек, как это называется, впечатлительный, сентиментальный. Вот. А в детстве это все было гораздо. То есть слезы лились, когда я смотрел этот фильм, когда звучала эта песня, покрылась небо пыльниками звезд, и выгнулся ветки у пруда, тебя я услышал за тысячу верст. Мы долгое эхо друг друга. Да, это фильм «Судьба», продолжение фильма «Любовь земная» Евгения Матвеева, романа Петра Проскурина. И мысль красить этот фильм голосом Анны Герман появилась у режиссера еще даже до того, как был написан сценарий. А Евгений Матвеев вспоминал, как ни странно, но родился прежде всего голос. Хрупкий, нежный, ласковый, который мог бы передать тончайшие нюансы сложной любви. Это был голос Анны Герман. И когда я поделился этой мыслью с поэтом Робертом Рождественским и композитором Евгением Тичным, и автором романа «Судьба», по которому я снимал фильм Петром Проскурин, они все пришли в восторг. Еще мы не знали слов, еще не знали музыки, знали лишь одно – должна петь Анна. Ее голос в состоянии передать все тонкости этого удивительного человеческого чувства, чувства любви. Песня была записана в 77 году в Москве. Анна спела ее сразу, без репетиции, под аккомпанемент симфонического оркестра. И, по словам Матвеева, исполнение было настолько проникновенным, что оркестранты не могли удержаться от слез. Анна Герман не стала спустя несколько лет после этого, но эта песня так и осталась символом большой любви на все времена. Евгений Птичкин, Роберт Рождественский, Анна Герман. Эхо любви. Покроется небо пылинками звезд, и вернутся ветви упруга. Тебя я услышу за ты. Долгое эхо друг друга.
любовь.